Росіяни будуть і далі казати, що вони загалом за мир, але не готові піти ні на які поступки. Вони в цілому проти війни, але війну не припинять. Бы не хочет. Это важное уточнение. Коль скоро украинцы не желают освобождать Донбасс в конституционных границах нашей страны и обсуждают линию фронта, в тот момент, когда они обсуждают линию фронта, это же тоже важное обстоятельство. Линия фронта меняется. Ну, то есть, условно говоря, Уитков вылетал из Майами 8 часов назад, по прилету в Москву он узнает, что линия фронта сдвинулась и стала ближе к тому, что мы называем конституционными границами Российской Федерации. Иными словами, нам это дает возможность на переговорах сообщать, пусть выходят сразу, или же мы продолжим войну. Это все выглядит максимально логично. Тож я не виключаю, що і цього разу Віткофу у Москві, як завжди, висували свої умови. Той тепер зателефонує Трампу, і президент Ша повірить, що Путін хоче миру. І ми, скоріше за все, отримаємо нову хвилю тиску на Україну. Зазвичай це так і відбувається після того, як Вітков поговорить із Путіним.